Власность. продать спину сунисну властность хотели а громкую связь значит не значит смотрите это уже не важно это вы у них можете спросить важно не, не жалобы значит ну чтобы вы знали как мы вот допустим узнали о том что Наш дом нигде не зарегистрирован, нет ни одного документа, ни на землю под домом, ни технического паспорта. Значит, смотрите, чтобы что-то продавать, нужно иметь документ, что это твоя собственность. Правильно? Как можно продавать? Так вот, чтобы продавать недвижимость, вы можете продать чужую недвижимость. Значит, а что такое коммунальная собственность? Это спильно, сумисно, публичная власність. Как можно продавать публичную власність, не маючи жодного на документу и доказу? Представители чего? Представители чего? Какой, какой территориальной громады представители? А вы знаете, что вот по законодательству должна быть, во-первых, территориальная громада в каждом районе, раз. А територіальна громада, яка громадянні... називається Києва, вона не створена громадянами, власниками. Вона по якомусь договорняку, хтось зібрався, документи ми теж маємо відповіді офіційні. Так, да, з державних реєстрацій. Чуть-чуть виписуємо. Делав... Обирають поміщення вдома. Да. А здесь супер ответы, все, что нам надо. Все очень Я еще третий не посмотрела, но два то, что надо. Не, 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 Значит, вопрос стоит, вопрос стоит так. Ни о каких судах не может быть и речи. Сначала вы нам предоставляете документы на властность, на будинок, на землю под будинком. Все оформлено чин чинарем. Вы прежде чем обязаны, должны были садиться на... Обязаны по закону про информацию. На эту посаду ага. это материально ответственная особа. Что вы? Что вы? У меня есть официальный вы меня услышите. У меня уже есть более, фактически уже два года, как документы ответы, что нет этих документов, которые я вам перечислила. Мы вам предоставим. И все. Значит, знахетка. Не весь дом, весь... Нет, нет, нет. Значит, я конкретизирую. Значит, я конкретизирую, что знахитка находится по адресу улица Предславинская 38. Да, это девятиэтажная. Значит, в заяве четко написано. И я прекращаю разговор. Я повторяю последний раз. Там написано. Значит, статья будет... Послушайте, Привищення я не знаю, вы меня перебиваєте. Я вам еще раз повторяю, дом, весь дом 38-й з 9 під'їздами, 9 не имеет ні одного документа на власність. І земля, на которой стоїть дом, теж не облікована. Поэтому в заяві указано, подождите, все, значить, в заяві указано, що весь дом з всеми нежитловими приміщеннями, які ви ще не встигли начебто приватизувати, продати з аукціону. Да, продают подвальные помещения, цокольные, с окнами со всеми по 50 квадратных метров И ставят до дома жильцов Ну это уже было, здесь недалеко В доме моей дочери Мы только обломались Нет, значит, значит, слушайте меня еще раз, Оксана Владимировна Значит, Оксана Владимировна, вы меня неправильно поняли. Я вам сказала, что у нас нет ОСББ, и поэтому никакого сожаления нет. У нас. Значит. На, на, на статью суперматериал. Значит, предоставьте предоставьте нам документы, которые перечислены для того, чтобы подтвердить право властности. Потом могут быть какие-то разговоры. Знахитка зависает. Завис целый дом, да, большой, без документов. И сомнительными документами на приватизацию квартир раз. Да, да, да. И мало того, еще знаете, что те документы на приватизацию квартир, они не ездят перед документами. Там не на властность, а на право властности. А, она мне пыталась доказать, что они вообще не властны. Это а, кто они? А мы... Кто они не властники? Печерская радиадминистрация территориальная. Так ароматическая... это с Киева пришли? Не, это нет, с Печерской РДА пришли. Все, разберемся. Спасибо за материал.